but the fire is so delightful and since we've no place to go let it snow let it snow let it snow Що ж, Анатолій Єгорович, уже біля нас. І ще раз доброго ранку доброго. вам ближче. І ще раз нагадую, народний артист України, професор, художник, керівник народного хореографічного ансамблю пролісок. Сьогодні будемо говорити і про ятрань, і про пролісок. взагалі про хореографію на Кіровоградщині. Але перед цим маємо інформацію про вас. Тому подивимося до А ви поки пригощайтеся кавою. Дякую. Yeah. Анатолій Коротков народний артист України, професор, ковалер ордену за заслуги другого та третього ступенів, заслужений працівник культури України, хореограф, педагог та громадський діяч. Народився 20 січня. Одружений має сина Андрія, художній керівник народного хореографічного ансамблю. Пролісок ну, В очередною раз з інформацією, яка всім відома давним-давно. Уже говорила Маша и Дима о том, что 5 числа открылась выставка, посвященная юбилею Ятраня. Какие у вас воспоминания самые теплые с этим ансамблем связаны? Потому что я же знаю, и все, наверное, знают, что именно там вы начинали. Ну да, начинал-то я в свою творческую деятельность в России, в городе Орле. А потом был призван в армию, попал я в ансамбль «Ракетный войск», который находился в городе Винницы. Ну а потом э, в Виннице служили со мной друзья, э, друг Мих Михаил Айбендер, э, который танцевал в Ятрине. Он очень много рассказывал о Ятрине. Но ну, прошло, наверное, два года э, службы в ансамбле. Ятрин приехал в Винницу. Я впервые видел такой... Э, ну, можно говорить, шикарный, э, потому что он был самодеятельный коллектив. Э, в Украине только ансамбль Вирского все знали, как танцует. Но когда я увидел э, творчество ансамбля э, Ятрин, я, мы были все в шоке. Очень технически подготовленный, очень интересные хореографические композиции, постановки. Программа была и какая-то вот мечта, вот бы мне там поработать, потанцевать. Но так сложилась судьба. Она так, наверное, распределилась, что я оказался в городе Киргаде. Мы приехали, у нас несколько человек, Айбиндр вернулся, Володя Коваленко, он тоже танцевал айатрани. Я, я приехал в Киеврад, много поприезжало ребят других с коллектива. В то время сформировался вот такой интересный там коллектив.

Советского Союза. И я достойно представлял не только Кировскую область Украины, а Кировскую область это в Киеве на смотрах танцевальных коллективов. А потом мы ездили на заключительный этап в Москву. Это было соревнование такого международного такого класса, вот где собрались в то время коллективы самодельно существовали при завод дворцах культуры по всей Украине. А наша база завод гидросила, завод тракторный гидрогрегат назывался дом культуры а находился на балансе этого завода. Ну вот так мы были. Был построен как раз в 1967 году и новый балетный зал для ансамбля. Ятрин был подготовлен. То, таких залов балетных это даже не было в ансамбле Вирска. Это потом им уже базу сделали. А до знахода вся Дом культуры Калинина. Дом Калинина при возле, доме культуры Калинина. Возле шестой школы. Да, дом. А -а -а. Возле, да. Возле, рядом шестой школы. Там, это бывший синагога. Сейчас она опять вернулась в синагогу. Там находится сейчас синагога. А балетный зал сам себе отдельный вход. Жалко, что из балетного зала его перестроили, почему-то не сохранили. Там на данном этапе это длинная история, потому что об этом можно говорить, рассказывать. Сейчас там находится, говорят, спортивный зал, он не, э, выполняет совершенно другие функции. Он не предназначен для спорта, его надо было вернуть, отдать э, какому-то хорошему графическому коллективу, там, чтобы он развивался, он больше бы пользы приносил, чем на данном этапе. Я думаю, что к вам как человеку авторитетному прислушаются и э, рано или поздно вернется хореография в этот замечательный зал. Ну дай боже, чтобы так было. Давайте вернемся к современности. Чем сейчас живет Пролисок? Рутина, учеба в лицее или есть какие-то интересные вещи, которые немножечко отвлекают от У нас мы же как начальный выходный комплекс. У нас раньше мы существовали до того, до были при дворце пионера. Потом была на базе этого нового помещения, где построены специальные помещения для ансамбля пройдись. Мы создали областную школу искусств. Потом на базе областной школы искусств мы открыли кафедру хореографии в системе педагогического образования впервые в Совет. В Советском Союзе аналогов этого не было нигде не было в Советском Союзе. Потом я был глава группы, мы наши, я, Виктор Федорович Пахиренко, Василий Сергеевич Босс, Юрий Михайлович Севаконь, многие, мы создали такую творческую группу и создали, разработали стандарты в системе педагогического образования, вот образовали подготовку учителей хореографии. И по нашим планам, по нашим стандартам и по, на данный период почти во всех педагогических университетах созданы кадры хореографии. А так как я глава предметной комиссии, нам приходится подписывать, помогать открывать, делать разработки. По-моему, в 21 или 22 университетах открытые работы такие кафедры. Но такая, как кафедра у нас, это единственная кафедра на Украине, поэтому и принимает кафедры работы на базе нашего ансамбля пролисок, нашего там, где занимается. Почему там работает? Потому что чем мы приспособлены? Вот, допустим, Национальный университет Драгоманов, он своей базы не имеет. Он работает на базе хоры веревки. У них там один балетный зал. Я как-то пришел, то не утром приходит, то нет. Места. А мы в крестовом детстве его не используем. Пять балетных залов. Практику, здесь же есть база школ, школ искусств, здесь же база как школьная, как гимназия, 5 и девятый класс. Возможность, потому что у нас все дети занимаются, даже гимназией, они занимаются хореографией. Им есть учиться, набирать опыт работы, потом они востребованы, они могут работать как профессиональными артистами, как хорошими педагогами. И очень много нашего, пусть работает в школа города киева не mm -hmm. говоря а по аналогу, как у нас почти сто процентов город Кирогат имеет свои хореографические коллективы. Все наши выпускники, наши кадры, это воспитанники, допустим, и Пролицкая, и Росинкой, и в гостях у Сказка, позаканчивали. Они дипломированные, и поэтому высокообразованные, они получили хорошую подготовку. И уровень, конечно, равна на аналогу на Украине. Такого города нет, как у нас. Мы танцующий город, все говорят, столица. А почему? Потому что, допустим, ну большой, это не 10, не 20, это порядка только в городе, у нас где-то 30 хореографических коллективов. У нас только, по-моему, 21 коллектив в городе Киргизия имеет звание их Народных. Вот сейчас у нас как раз в понедельник будет благодейный концерт всех наших образцовых народных коллективов мы будем давать благодейный концерт на допомогу нашей армии. Вот, мы приглашаем гостей. Это вход у нас свободный. Приходите в филармонию, будет стоять скринка, бросьте и посмотрите концерт самых лучших хореографических коллективов не только нашей области, а Украины. Андрей Игоревич, а помните первый выпуск пролиска? Самый Конечно. первый. Конечно. И кстати, вы знаете, вот вы сейчас мне нагадали. И вчера я прихожу вечером домой, вхожу в интернет. И Олег Пивня э, на сайте набирает меня потом, а он живет в Санкт-Петербурге. Это наш первый вот олег. Он там бизнесмен закончил медицинский. Э, в Ленинграде тогда. Угу. Потом он соединяет э, с ребятами с, с этого... Ж, Женя Пить находится в Кишиневе. Он, он туда присоединяет. А Са, Саша э, находится в Кировограде. Потом э, э, еще находится в, это, в Петропавловске. Это Камчат. казахстанский. И мы вчера сидели в сайте, вот общались. Да. Мы, наверное, минут 50 на, это, вот, общались на земле. Все новости, кто, что, каким мы, вот это... Общаемся, встречаемся. Всі Ну, да. взагалі хореографічна спільнота, мені здається, дуже тісна. І ну, хоро, хоро, взагалі, люди, які займаються танцями, вони дуже витончені, вони аристократичні, вони освічені. От скажіть, як у вас виходить виховувати не тільки людей саме фізіологічно, фізично, а ще й моральні якості прививати? Чому це така основна складова? <кій> ну, навірно. Задача, на данном этапе, я уже вам сказал, потому что все педагоги, руководители национальных коллективов, они имеют образование. А раз имеют образование, значит, мы обучаем правильным поведением, этике, культуре, воспитанию. И проходится не только, как говорят, в ногах дело, а еще большая работа, это воспитательная работа. Значит, коллектив тогда существует хорошо, когда фундамент хороший. А фундамент хороший, это, конечно, тот педагог, который строит. Мы все стараемся построить дом... И чтобы был хороший кирпич и хороший камечек. вот он умеет тогда, а если вот кирпич такой и камечек такой, и получается не дом, а получается сарай. Вот поэтому зависит от профессиональной подготовки. А у нас вот среди нашей СССР, я как глава областного советка национальной хореографической спилки, мы каждого знаем, мы друг другу учимся, друг другу помогаем. Это большая вот наша дружная хореографическая семья. Вот опять же хочу сказать, такого советка, такого вот группы, как у нас группы в нашей области, ни в одной области нет. Там Крючок, а мы с полуслова друг другом понимаем, у нас нет никакой зависти, потому что это все наши дети, все наши выпускники. И мы вот сказали, надо сделать, мы сделаем, сказали, они сделают, но ну, никаких проблем у нас не существует вообще. Это замечательно, на самом деле. Это, в этом, в этом, наверное, главный секрет успешности и славы Кировоградской танцевальной школы. На ближайшее будущее какие планы у вас есть, такие более-менее масштабные? Ну, масштабно. Каждый год все наши коллективы, это мы отчитываемся перед общественностью города, и каждый делает свои а, сольные концерты. Каждый коллектив имеет свои планы на работу, куда он хочет поехать, или на фестиваль какой-то международный, ну, в зависимости от того. Конечно, в этом году, вот, который проходил, не все коллективы имели возможность поехать на, какие, на престижные конкурсы, потому что проблема а, выезда, финансовая проблема. А так планы работать не достигнут, надо давать концерты, надо показывать, надо делать много благодейных концертов на данном этапе, надо помогать э, армии. Вот мы это сейчас стараемся это делать. Мы вот такой концерт делали в мае месяце, сейчас мы сделаем это зимой, э, может быть, мы сделаем еще такой весной, если какая-то будет проблема. Мы хотим сейчас наладить хорошую волонтерскую, с волонтером работу, чтобы мы вместе все объединялись и помогали, делали, выполняли такие функции дети проявляют инициативу в плане, благо, плане благотворительности, Бла очень благо. Вот вы скажете, дети, вот там, допустим, это в каждом коллективе. Вот надо собрать деньги или какие-то конфеты или печенье или и сносят все, что вы хотите. Мы прям целыми машинами отправляем. Ну, вот. Наверняка, наверняка среди родителей ваших воспитанников есть э, люди, которые либо же находятся на востоке или имеют непосредственное отношение. Конечно, к этому. родители. Да, да, мы держим постоянную связь и вот мы это работаем. Мы все переживаем и все помогаем, стараемся выполнить так, чтобы это было. На високому рівні приємно, що до нас на гості майданчики завжди приходять люди, які і справді от кожен намагаються якось долучитися. І хто б не прийшов, у кожного ну на жаль, є такі знайомі, є сім'ї, і на щастя, ми всі готові гуртуватися і допомагати. І ще раз, Анатолій Короч, в понедільник вслідій в, в філармонії. Да, це буде 15 числа 18.00, в філармонії. у да, благотворительний концерт. Да. Друзі. И Анатолий Егорович, и мы все настойчиво рекомендуем посетить это мероприятие, потому что благотворительность во многом сегодня определяет судьбу нашей армии, и от нас с вами в том числе зависит исход антитеррористической операции. Вам огромное спасибо за вашу активность, огромное спасибо за то, что постоянно приходите к нам в гости. У нас в гостях был народный артист Украины, профессор и художественный руководитель Народного хореографического ансамбля «Пролисок» Анатолий Коротков. Огромное вам спасибо еще раз. Спасибо. Это «Ранкова кава». Не переключайтесь. thank <laughs> you